Лера, витаю тебя за ваше сневновчание и хочу запитать, чему вы решила обратиться в нашу наш уголок Академии. Спасибо. Я являюсь клиентом вашего салона. Это во-первых. Во-вторых, то, что очень квалифицированные специалисты, мастера. Меня очень многому обучили. Ну и плюс, огромный плюс, это то, что есть стажировка. 200 часов, 150, 250. Ты можешь... Одходіть і навчитися всьому за коротких А відкажіть, ви вибрали саме ходити на стажування в такому хард-варіанті кожен кожен день без перерв? Чи не перехотілося вам працювати? Ні, ні. Наоборот, как Польща я. Ну, во-первых, я хотела быстрее все закончить, быстрее как бы впитать эту всю информацию, чтобы не забыть, там через год, через некоторое время, приходить, и ты уже забыл как ножницы даже держать или работать с машинкой. Но вообще не устала, только с удовольствием вот закончила и иду в ряды грумеров. Супер. А урок кем вам наибольше сподобался? На удивление стриппинг. Там, Супер. Ну, такая, она монотонная работа, но она мне вот, понравилась. Ну и коты еще не ожидает себя. Вот, вообще, как, ну, я ближе к собакам, но коты вот, и стрипинг я выделю, наверное. Вот. Супер. Витаю вас еще раз за окончанием обучения и надеюсь, что где-то увидимся вами на каких форумах. Спасибо большое.